На канале «Домашний» состоится повторный показ мелодрамы «Ветер перемен», выход которой ожидается 25 сентября. Когда женщина достигает 50 лет, она чувствует, что все понимает в жизни, а тем более в жизни и благополучии своего ребенка. Таким образом, для Нины становится шоком решение сына Федора ехать в столицу, чтобы похоронить отца, бросившего семью многие годы назад. Но очередной удар будет еще сильнее. Получается, что никто и не погиб, только непутевый отец решился таким образом вытащить сына в Москву и попытаться наладить с ним отношения. Чтобы оградить от разочарования сына, Нина следует за ним и, несмотря ни на что, решает встретиться с бывшим мужчиной. Нина надеется, что она убедит своего бывшего мужа, чтобы он не лез в жизнь Федора. Главные роли в сериале исполнят Юлия Кокряцкая, Галина Сазонова, Артур Ваха, Вахтанг Беридзе и другие. Повтор мелодрамы «Ветер перемен» состоится 25 сентября на канале «Домашний». Приятного просмотра и не забудьте подписаться на наш канал.